Так, дорогие друзья, время, вон, смотрите, да, 16 часов, наша очередная встреча здесь у камина Философского открывается, и хочет слово сказать наш постоянный член, наш оператор, который выдает материалы все во всемирную сеть Ютуба. Кто-то сейчас хочет сказать, я не знаю. Очередная ваша встреча будет перед Новым годом, вот, а в начале декабря у Германа Петровича день рождения. Какого числа? Слышите? И я решил ему сделать подарок такой скромненький, знак уважения. И предложил ему и подольше, и творческого долголетия. Спасибо. Спасибо, дорогой мой. Поставьте там, где вы бываете. Вот там поставьте. Виктор Петрович, нескромный вопрос. Ну когда же? 9 декабря, в день Сталинской Конституции. Самая лучшая Конституция А не 5 мира. декабря была у нас Конституция. 5 декабря, день Сталинской Конституции. Самая лучшая Конституция мира. То есть откройте Википедию, и когда Сталинская Конституция вам откроет. 5 декабря. 5 декабря. Вы учительница, неужели не знаете? Так я знаю, мои слова, что я важно дорогие. Всех выдающихся людей 5 декабря. Ответ даю, сейчас рад. Дорогие друзья, видите, мы начали с того, что 5 декабря один самый лучший конституции всего мира, если так сказать. И хочу начать с того, что в этом месяце, ноябре, мы праздновали, мир праздновал столетие Великой Октябрьской социалистической революции. Самого мирового масштаба события. Ведь после этой революции перевернулся мир. Рухнула колониальная система. Все преобразовалось. Капиталистические страны стали на другой путь развития. Они поняли, что народу надо относиться по-другому. У нас тоже в стране эта работа проводилась в большом масштабе. Кто-то смотрел Матильду, которая кто-то не в русло идет всего вот этого. Кто-то смотрел разные наши ток-шоу. Я, например, лежал в госпитале 8 числа, было ток-шоу вот здесь, в Калининграде, вели по вопросу столетия нашей Октябрьской революции. А потом 12 числа дали повтор, да? И я 30 минут, да. И я вот, посмотрев это дело, мне все там люди стояли знакомые, да, совершенно, да? Мои там товарищи, каждый, которые... И я ужаснулся, потому что они говорили. Большинство из них говорило совершенно негативно о нашей советской власти. Совершенно негативно. Там университет окончил молодой парень, который так, он так хаил нашу советскую власть, что уму непостижимо. Депутат Государственной Думы недавно, да, я не буду называть, Колесник, мы сейчас встречаемся с ним, выступаем везде. Он так тоже говорил не то, а рядом с ним стоял, он говорил там, как это, после войны мой отец там, как в море ходил, а на улице Шиллера сидели те, кто вот там руководили нашей областью и так далее, и жили припеваючи. А рядом с ним стоял Михаил Петрович Нетреба, участник штурма Кёнигсберга, заслуженный строитель СССР, который вот жил в этих домах Шиллера и месил сапогами фронтовыми орденов вот так, эту грязь. И он, только ему дали слово, что самое достижение советской власти – это образование, это медицина, это социальные все достижения, которыми мы сейчас пользуемся. Вот это. Он его оборвал и снова начал советскую власть хранить. Вот это. Один только Василий Васильевич Кучер, боевое братство, из всех вот так 8 там человек, еще кроме этого, сказал: дорогие мои,
я горжусь, что я жил в то время, в советское время, что она воспитала меня, нас и всех. Вот так. Ну, это вот кто-то, вот этот мир, который преобразовался после 90-х годов, люди почтенные, хорошие, наши, они как-то не в ту сторону начали смотреть. Они вспомнили свое белое прошлое, я так скажу, да? То прошлое. И совершенно вот со мной лежал в палате один такой, то же самое, военный и так далее. Так он хаял нашу советскую власть. Его папа с фронта вернулся, Зингер, машинку, знаете, немецкую такая была, и нигде не мог пристроиться. И вот все ходил по селам и шил, и на это они воспитались. Хотя этот товарищ окончил школу, окончил училище, стал в 90-х годах депутатом нашего горсовета. Сейчас все имеет, детишки в Америку ездит. А он так совет. Я ему, ты что? Ты советская власть. 27 миллионов погибло наших отцов. Мой отец погиб. Меня, брата, всех этих вот из 27 детей воспитала советская власть. Всех нас воспитала и стала вот сделала такими. А ты чего несешь? На больничных койках не больно возразишь этим горлопанам. Они все время перерождаются, и он сейчас Исаул казацкий, форма пошитая. Ну, это в народе говорят ряженые. Знаете, да? Все вот это, какие-то вот в таком плане. Так что, ну, вот сейчас снова они приутихли, но они живут, наши, вот там, которые и так еще вспоминают то хорошее прошлое, которое было во время революции. А чего это? Вот сейчас идет хождение по мукам Алексея Толстого. Ведь там так прекрасно показана вот эта жизнь, да? Как они богатые, да? Ну так прекрасно, ну как будто вся Россия так жила. Правильно, да? А Россия бедствовала. Читайте «Мать» Горького, да? Читайте, как его, в колхозах нигде, не в колхозах нигде, грамоте не знали. Ну ничего не было. Да, в этот, все вот это. Так что в таком плане. Ну, впереди у нас столетие Дня комсомола на будущий год. Вот значок 95-летия комсомола. Вот так. Еще мы, раз уже комсомольцы пойдут в бой через год. Ну ладно, это не буду. Было много других мероприятий. В одном я тоже побывал, прекрасно разослал вам вот это дело. Ну а сейчас, через день, зимушка зима должна быть. Прекрасное время. Вот время года. Вот что характерно в нашей России, вот все года, не все года, все вот в году, или зима, осень, лето, тогда все они прекрасны. Ну чего там на юге, в центре, да? Одно солнце палит и ничего нету. А у нас такое разнообразие жизни, да? И во все эти периоды, вот честно. И поэтому жить так прекрасно. Мы любуемся всеми вот этими Богом данными нам жизнью, которая вот идет, если что. Я вижу здесь уже, как его, шебушатся, бланки всякие пишут. Вот здесь, дорогие друзья, дали бумагу на движение, данное движение. Когда-то, я недавно, полгода назад, написал, узнал, что когда преобразовалось Министерство культуры, Министерство туризма и культуры, то и там узнал через этих слоев, что хотят библиотеки превратить в какие-то там современные учреждения, как вот в Англии церкви, там песни поют по ночам, пляшут, знаете, да? Они вот так что так и сейчас они хотят превратить вот эти. И потом, что новшество вести в библиотеках, и статью, которая разошлась по всем библиотекам, и 4-я библиотека меня хвалила, и Гайдара хвалила, спасибо, защитились за нас.
вот это. Так что вот здесь хотят вот такие сведения, это все делается втихаря о том, что эту библиотеку сократить, уничтожить, да, и перенести ее, совместить с Гайдара, вот, которая на Бородинской 13. Вот это дело. Ну, это отобрать. Это одна из лучших библиотек нашего города, Московского района. Больше здесь нигде ничего нет. Вот здесь. И нам надо как-то сопротивляться этому, писать петиции. Мы начнем это делать, да? Кто хочет подписаться, может подписаться и с другой стороны, вот здесь, да? О том, что нельзя этого делать. Ну, вот здесь. Да? Так что, ну, я вам скажу, с 2001 года и даже с 1999 года у нас клуб был в Гайдара. Вот там мы заседали, вот здесь все время оттуда ведется это. И Куранов был там, и все были там. И там был хороший подъезд, Яничка ходила, знаете, да? Теперь ничего нету, а добраться туда очень сложно, очень долго и все прочее, прочее, прочее. И мы, благодаря тому, что они когда-то лет 10 назад закрылись на ремонт, и я быстро заключил договор с этой библиотекой, и вот мы вот здесь, потом они просили, когда отремонтируешь, Евгений Анатольевич, придите к нам снова. Возвратитесь, это самый лучший клуб, который существует в Калининграде. Я говорю, дорогие мои, время уходит. Вы далеки, и вы не поняли, и нам до вас далеко. Не так поняли, да? Да, я вот так. Так что в этом плане. Ну а сейчас это предисловие. Потом еще будет, некоторые речи будут, да. Я просто хочу начать. Кто желает, у кого есть какое-то стихотворение о семье, матушке. Ну, доктор, у вас, наверное, есть. Заслуженный доктор России Евгений Григорьевич, поэт наш. Выступление нашего президента, я хочу сказать, что нам всем, сидящим здесь, крупно повезло. В каком плане? Вы понимаете, вот наши встречи являются великолепным лечебным средством от ипохондрии, от всевозможных упаднических настроений и мыслей. Астении. Абсолютно верно, абсолютно верно. И поэтому надо сражаться за то, чтобы эти встречи были здесь, в этом помещении, в этой библиотеке, чтобы библиотека радовала не только нас, но и наше подрастающее поколение. Друзья мои, вся жизнь на контрастах. Последние штрихи осени. И для контраста я зачитаю зарисовку. Тоскливая осень, хмурое небо, ветер холодный с дождем, и вдруг из-за тучи плеснуло солнце, все засияло кругом, вновь в моем сердце проснулась надежда. Осень, еще не зима, будет весна, соловьиные песни, жизнь ли, друзья, хороша, надо лишь верить, любить свою землю, близких, друзей и весну. Главное знать, что живешь не напрасно, и верить в свою звезду. А теперь две маленьких зарисовочки о зиме. Вот я смотрю на глаза наших красавиц, блестящие глаза, при слове «зима» они расцветают. Говорят, зима – душа России. Снег, бело, березки не узнать, но горят, горят глаза большие, и в душе такая благодать, и не важно, что виски седые, что умчалась юности пора. Словно свет надежды, образ милый, вновь на сердце радость и весна. И маленькую еще зарисовку о весне, то есть о зиме.
На смену слякоти балтийской к нам неожиданно пришла, укрыв все белым покрывалом, пушистая зима. И дышится легко, и сладко, и птицы веселее стали петь, рябины гроздья ярче засияли, и дома нам с тобой не усидеть. Манят тропинки в парке над рекою, и детский смех на горке у ручья. Зима ведь обвенчала нас с тобою в те славные далекие года. Поднимем чарку водки, вспоминая, нальем еще и прокричим «Ура!», а третий тост воскликнем вдохновенно: «Да здравствует волшебница зима!» Дорогие друзья, по сложившейся традиции, это зависит от наших детей, я с вами расстанусь на 3 месяца. Ой, как жаль. Да, А вот. куда же поехать? Ну что делать? Для того, чтобы вы знали, что такое дети. Я, если позволить, президент, один еврейский анекдот для иллюстрации. 20-е годы, город Одесса. По Дерибасовской и по другим улицам ходит бедный еврей в поисках квартиры. Искал, наконец нашел комнату. Спасибо. Договорились по цене. Почтеннейший, говорит хозяйка, но у меня условия. Никаких детей. Что вы, какие дети? На следующий день процессия. Авраам и Сара катят перед собой тележку с жалким скарбом, а за тележкой цепочкой 3 детишек. Хозяйка встала. Послушайте, любезный, вы же сказали, детей не будет. Конечно, нет детей. А это сволочи, а не дети. Дорогие друзья, и для того, чтобы вы знали, что я буду постоянно с вами, с разрешения президента, маленькую зарисовку, чуть-чуть. Оголтелое время погоняет возницу лихой, то ли Бог, то ли дьявол, не знаю. Все летит, увлекая меня за собой, то ли в ад, то ли к радостям рая. На краю бытия зададут мне вопрос: как ты жил, что оставил в наследство? Я отвечу: земного с собой не унес и оставил друзьям мое сердце. Нет, один в другую сторону. Кто о себе кто-то хочет сказать? Кто-то такой? Пожалуйста. Маргарита Харыгина. 2018 год. Толстый иней на стекле, что посвидели. Все деревья в серебре, тишина в лесу стоит, лес как будто спит. Чу, слышен шорох где-то, то косой круги петляет, от лисы он убегает и следы свои скрывает. Снег лучистый и пушистый землю накрывает, пусть земля под ним лежит, силы набирает. Вот идет метелица, шуба распахнула, и буран и вьюгу пред собой толкнула. Уж ты, зимушка, зима, ух, студеная была. Все сугробы выше крыши, речку в поле замела. Вот стоят избушки на лесной опушке, как горбатые старушки в снегу до макушки. Печку топит старичок, ему и невдомек, что мороз все крепче, ветер дует резче. Приходите ко мне в гости, угощу вас калачом, чаем с медом и малиною, и мороз нам нипочем. Новый год уж на носу, елку вам я принесу. Много радости и смеха, удачи и успеха желаю вам, друзья, в год собаки я. Символ года — верность, преданность и нежность. Пусть вам этот год мир планете принесет, чтобы не было бы драки в этот год собаки. С Новым годом поздравляю, счастья, мира всем желаю и здоровья на все времена, чтоб не болели никогда. Старичок, лесовичок. Ну еще один. Предзимье. Ох, и скучная природа, нет задора у народа.
Дождь и слякоть целый день нагоняют только лень. Небо серое висит, солнце тускло так глядит, словно скрыться совсем хочет, да вот спрятаться нет мочи. Вот уж хмурая погода, как неживая вся природа, серые деревья и кусты, и все улицы пусты. Вот такой у нас ноябрь. А каким будет декабрь? Снега ждать нам или нет? Кто решится дать ответ? Мы хотим, чтобы в декабре все деревья в серебре, и земля снежком покрыта, речка подо льдом сокрыта, чтоб зима уже пришла, много радости принесла, чтоб мальчишеский народ кайками гулко резал лед, чтобы радовались все нашей матушке зиме, чтоб глаза у всех горели, щечки алые блердели. Вот такая уж зима, всем нам нравится она. Новый год уж у двора, всем встречать его пора. Спасибо. Ну-ка, все, Про зиму нет. все. ТАСС, Обязательно про зиму. корреспондент ТАСС готовится. Так, вперед. Я только для зимы. Да, монополитики. Первое называется «Прибалтийская зима». Прибалтийская зима, избалованная дева, держит путь в руках сама, нажимая кнопки смело. Город, словно бутерброд, на асфальте снег, как масло. По нему скользит народ в пируэтах в ритме вальса. Ночь еще длинная, черна, с юга теплый ветер веет, небо белое вчера с каждым часом голубеет. Тает снег, кричат ручьи перед самым Новым годом. Ну а мы опять сочли нормы сей каприз погоды. И вот под Новый год однажды вот такое случилось. Жизнь в любви обретает краски, словно в солнечный яркий день. Но безрадостно жить без ласки, гаснут сумерки, свет и тень. И идти нелегко на ощупь, да и что в темноте искать? Завалиться в постель не проще, и хотя до зари поспать. За окном снова круговой, на подушке мурлычет кот. Мандаринками пахнет хвой, приближается Новый год. Что ж я глупая томно маюсь? Все, встаю, в кресло брошен свет, отражению улыбаюсь и повсюду включаю свет. Что такое? На стол накрыто, звон бокалов со всех сторон. Как приятно, я не забыта, и к гостям лечу как патрон. Обнимаю детей и внуков, привечаю друзей своих. Разбирайте подарки, ну-ка, позаботилась я о них. Мне гостинцы взамен вручают. Ах, какие озорники! Праздник весело мы встречаем. Пусть и год будет весь таким. И два четверостишия. На лыжне. Поле дремлет под выпавшим снегом. Я лечу с ветерком по лыжне, вся охвачена сказочной негой, и мороз с каждым кругом нежней. На ветру зарумянили щечки, словно яблочки спелой ранет. Да чего же прекрасные денечки, для зимы лучше времени нет. Спасибо. К нам идут и идут. Проходите. Давайте, чтобы я не забыл, у нас есть гостья из Багратионовска, Любовь Маркова. Где она? Есть. Подходите сюда. Она что-то хочет показать. Я из города Багратионовска, меня пригласили в гости. Не знаю, можно нет, но я пришла. Поэтому вы... Хочу похвалиться своими достижениями. Есть у меня книга стихов «Через душу сквозняком» называется. Первый сборник. Потеряла много, но нет денег. Ну и вот мои успехи в поэзии. Это диплом дипломанта первого конкурса имени Фата Сахарина. 4-е место у меня было. В месяце «Единая Россия» проводила конкурс, патриотический, называется «Родина, Россия, Единство». Там у меня первое место, звание лауреата. Ну, давайте стихотворение. Теперь читаем. «Зима сидит» называется первое стихотворение. Зима с копилкой чудес ночью в гости заглянула. Утром поманила в лес, снегом ветки изогнула. Получились ворота, заходи смелее. Видно было, не
проста, я пошла за ним. Подарила мне зима замок в серебре, с нею зоренька сама тешилась в игре. По коврам легко хожу, что зима стелила, ну а зоренька лучом чисто золотила. Огляделась, не одна по коврам следила, ворвала свет сосна, белочка чудила. Взглядом поля не объять, широки просторы, здесь не хочется стоять, да читать узоры. Посмотрите, эта мышь стежки выводила, поле гладь, покой, да тишь, ну а мышь чудила. Мало красок в зимнем поле, много красоты, вольно дышится на воле, возрождаются мечты. Надышусь и налюбуюсь, окрыленная вернусь, как разденусь да разуюсь, за стихи опять возьмусь. Еще Так, одно. Еще одно. О феврале. Давайте, да, февраль. Хочется, чтобы наша зима быстрее прошла. Над февралем куражится красавица весна, теплом открыта драница, съела снег она. И февраль шагает, шлепает по лужам, плохо понимает, где пропала стужа. Грустно-влажным взглядом он кругом глядит, зимушки нет рядом, ей он забыт. А весна не растерялась, тут же на порог, ласково прижалась, да пригрела бок. Сразу растерялся. Как же быть теперь? Зиму не дождался, придется вот теперь. Так судьба играет, как придет на ум. Холод пропадает, он весне не ум. Ведь иные цели февраля в природе он в исконном деле обладал свободой. Только не сейчас. Луч играет в луже, ободряет нас и радует нам души. Спасибо.